Сказка про мальчика и ветер. The Tale of the Boy and the Wind. Жил-был маленький мальчик. Once upon a time there was a little boy. Он очень любил смотреть, как ветер играет в листве, гоняет облака и треплет шапки прохожих. He loved to watch the wind playing with the leaves, chasing the clouds, and blowing off people's hats. «Хочу дружить с ветром», — решил однажды мальчик. Он такой веселый и быстрый. I want to be friends with the wind, the boy decided one day. He's so fun and fast. И вот побежал он по полям, по дорогам, за шелестом травы, за шорохом листьев, за смехом в воздухе. So he ran across fields and roads, chasing the rustle of grass, the whisper of leaves, and the laughter in the air. Но ветер только смеялся и ускользал. But the wind only laughed and slipped away. «Догони!» — шептал он из-за кустов. «Catch me!» he whispered from behind the bushes. «Поймай!» — смеялся с крыши. «Grab me!» he laughed from the rooftop. «Я здесь!» — звал с вершины дерева. «I'm here!» he called from the treetop. Мальчик бежал и бежал. День, два, три. The boy ran and ran. One day, 2, 3. Он перепрыгивал через ручьи, карабкался на холмы, но ветер был везде и нигде. He jumped over streams, climbed hills, but the wind was everywhere and nowhere. Наконец, мальчик сел на пенек. Finally, the boy sat on a tree stump. Щеки его раскраснелись, глаза устали, ноги дрожали от усталости. His cheeks were flushed, his eyes were tired, and his legs trembled from exhaustion. «Я просто хотел дружить», — прошептал он. «А ты все убегаешь». «I just wanted to be friends», he whispered. «But you keep running away». И тогда случилось чудо. And then a miracle happened. Ветер вдруг стих. The wind suddenly calmed. Потом нежно подул в лицо мальчику, закружил его волосы и тихо прошептал. Then he gently blew on the boy's face, tousled his hair, and softly whispered. «Я не убегал. Я играл. Но теперь давай дружить. I wasn't running away. I was playing. But now, let's be friends». С тех пор они были неразлучны. From then on, they were inseparable. Ветер шептал мальчику сказки по вечерам, носил ему запахи далеких стран и подталкивал качели чуть сильнее, чтобы было веселее. The wind whispered fairy tales to the boy in the evenings, brought him the scents of distant lands, and pushed the swing a bit harder to make it more fun. А мальчик всегда знал, стоит только закрыть глаза, и его друг уже рядом. And the boy always knew, he just had to close his eyes, and his friend would be right there. Конец.